Вашему вниманию предлагается второй вопрос повестки дня сессии городского совета. С вашего позволения я зачитаю это обращение. Об обращении жителей Мариуполя к мировым лидерам и всем неравнодушным людям. Нас убивают. Убивают ежедневно. Убивают на остановках и автобусах, магазинах, школах, детских садах, домах и квартирах. Нас убивают даже, когда мы приходим на кладбище, попрощаться с теми, кого убили ранее. Мариуполь сегодня в центре внимания всего мира, потому что обстрел террористами жилого микрорайона Восточный – это не просто террористический акт, а военное преступление. К сожалению, не первое в ходе этой абсурдной необъявленной войны. Война, которая идет сегодня практически в центре Европы, развязана Россией вопреки всех норм международного права и базовых принципов морали. Нас убивает профессиональная армия и наемники-террористы так называемых народных республик, вооруженных и финансируемых с Россией. Террористы не скрывают, что они военнослужащие соседнего государства, пришедшие строить свой иллюзорный русский мир. На нашей земле, вопреки нашей воле и желанию, присутствие российских войск является реальностью для нас, местных жителей, и признано независимыми военными наблюдателями, по оценке которых на Донбассе насчитывается как минимум 10 тысяч российских военных. На сегодняшний день в ходе идущей против нас необъявленной войны Украина потеряла более 5 тысяч граждан убитыми, более 11 тысяч получили ранения каждый день. Из-за обстрелов уничтожаются заводы и фабрики, инфраструктура, дороги и мосты, разрушаются жилые дома и судьбы тысяч людей. Только по официальным данным более 900 тысяч беженцев покинули Донбасс, по неофициальным полтора миллиона. Ущерб от разрушения оценивается десятками миллиардов долларов. И мы не знаем, где и когда произойдет очередное бессмысленное и хладнокровное преступление. Мир должен знать, за 23 года украинской независимости на нашей земле не было ни одного конфликта на национальной, языковой или религиозной почве. Не было ни одной предпосылки для гражданского противостояния. Особую роль в войны играет средства массовой информации России, превратившиеся в орудие пропаганды. Они целенаправленно сеют ненависть и вражду между некогда близкими народами, создавая лживые сюжеты про бандеровцев, фашистов и укропов. В этот час тяжелых испытаний мы обращаемся к генеральному секретарю ООН господину Пан Емуну председателю ОБСЕ господину Ивице Дачичу, президенту ПАСЕ госпоже Ан Брасер, генеральному секретарю Совета Европы господину Турберну Ягланду, генеральному секретарю НАТО господину Йенсу Столтенбергу, господину президенту США Бараку Обаме и ко всем мировым лидерам и неравнодушным людям, для которых важен мир на европейском континенте. Уважаемые господа, мы искренне благодарим вас за поддержку Украины в ее стремлении сохранить территориальную целостность, независимость и построить свободное демократическое европейское государство. Но мы против, просим от вас эффективной помощи в сохранении мира и предотвращении будущих жертв. Украина истекает кровью. Сколько миру еще нужно невинных жертв, чтобы остановить агрессора и призвать его к ответу. Мы отказываемся верить в то, что у глобального мира 21-го столетия нет инструментов для того, чтобы остановить насилие. Мы обращаемся к вам немедленно усилить политическое и экономическое давление на Россию с целью принуждения ее к миру, а именно признать так называемые квазиобразование ДНР и ЛНР террористическими организациями Россию, Федера... Российскую Федерацию агрессором и спонсором терроризма. Продолжить международные переговоры и обязать Российскую Федерацию закрыть границу с Украиной и вывести вооружение и войска с территории Украины. Для исполнения данного решения необходимо допустить на территории России международную милитаризованную мониторинговую миссию запретить въезд на территории Украины так называемым гуманитарным конвоем. Без контроля Международного Красного Креста, украинских пограничников и таможенных служб. Квалифицировать террористические акты на Украину. Факты бесчеловечного обращения с гражданами Украины, как преступления против человечности и привлечь их организаторов и исполнителей к Международному суду обеспечить территориальную целостность Украины и создать эффективный механизм ее защиты. Мы просим всех неравнодушных людей поддержать нашу инициативу, поставив свою подпись под этим обращением. Пока идет война, в Украине весь мир под ударом. Поддержите нас сегодня, предотвратите будущие жертвы. Завтра для всех нас может не наступить. С надеждой на вашу помощь и поддержку. Если нужно принять это предложение и направить его в соответствующие инстанции. Кто за это предложение, прошу голосовать. Прошу отпустить. Против? Нет. Воздержались. Нет. Обращение принято.